Ничего, всегда рад приезжать домой, Украина, моя страна любимая, поэтому с радостью возвращаюсь и отлично встретили все мои друзья, как сейчас приехал в Киев, тоже друзьям, поэтому все хорошо. Тяжело объяснить. Наверное, это, скорее всего, череда травм, которые преследовали меня последние два года. Валенсии, и поэтому нужно было что-то поменять. И я перешел в Мурсию. Это недалеко от Валенсии, это почти как дома тоже. Неплохо прошел сезон, в принципе, команда выполнила свои задачи, даже перевыполнила, поэтому в общем сезон прошел удачно. Что касается меня, конечно, было намного лучше, ну, с травмой, получше ситуация, чем Валенсии, в принципе, закончил нормально, как бы, там будем смотреть в будущем, что будет дальше. В Мурсе все то же самое, просто, ну, конечно, немножко чуть ниже уровень, потому что и задачи другие, и финансовые возможности другие клубов. Но, в принципе, в основном, ну, все команды в Испании имеют какой-то уровень свой, и ниже него не опускается. И, а Мурсе сейчас более такой перспективный клуб, который там у него большие задачи, ну, чтобы сейчас, по-моему, попали в плей-офф, попали в Еврокубок, поэтому ну, все довольны, все в городе довольны. Мы, ну, Мурсия первый раз попала в плей во-первых, а еще и в Еврокубок, поэтому все хорошо. Вы знаете, на таком уровне, что там надо, ну, там все тебе дают. Машину, квартиру, питание, проживание, ну, все, как бы, нет проблем никаких, как бы, там, только надо играть в баскетбол, и все. Поэтому там особо никаких вопросов нет. Ну, я думаю, второй сезон будет более так получше проходит, потому что первый год да, адаптация идет, к языку привыкаешь, к быту. Но опять же, для тебя созданы все условия, чтобы ты играл в баскетбол, ни о чем больше не думал. Поэтому особых таких больших проблем, я думаю, не должно быть, ребят. Единственное, что, конечно, там лига сильная, ну, как бы там тяжело. Допустим, если переходить с украинского чемпионата, это, конечно, тяжело. Но, допустим, что касается Славы Красовой, я думаю, ему лился без проблем, что и показала статистика его игры. Поэтому, может, Руслану было немножко тяжелее, потому что ну, после украинского чемпионата, ну, да, нужно было адаптироваться какое-то время. Поэтому, в принципе, я думаю, у них ну, не должно было быть больших проблем. Ну, конечно, я думаю, слава в первую очередь. Но я думаю, он должен сменить команду, потому что Саргоса я считаю, что это не его уровень, он должен в более сильной команде. Поэтому не знаю, как у него сложится, сложится судьба дальше с Сарагосой. А что касается Руслана, я не знаю, тут надо спрашивать, у него тяжело. Тут Надо просто работать, ни о чем не думать и ну, делать результат свой. Там люди будут замечать и можно будет продвигаться по карьерной лестнице. Я пока ушел в отпуск, ни о чем не думаю, не хочу пока нервничать, ничего. Просто ушел в отпуск, сейчас отдохну немножко, потихоньку начинаю приступать к тренировкам, а там посмотрим, думаю, в конце июля, в начале августа что-то будет уже ясно. Не, я, конечно, бы остался бы в Испании, потому что мне, там все знакомо, мне комфортно, там у меня там семья, поэтому других вариантов я пока не рассматриваю вообще. В Мурсе намного легче график, потому что мы не были Еврокубка, одна игра в неделю, и такой щадящий режим, по большому счету, поэтому, наверное, из этого так получилось. А Валенсии просто был очень насыщенный график, Играть в трех турнирах, как бы очень было тяжело, и поэтому ну, усталость и накапливалась. и вот поэтому ну, получалось так, что травмировался часто. Много, конечно, было интересного, веселого и запоминающегося, но я думаю, конечно, победа в Еврокубках это стоят особняком, особенно первая, потому что уехавший из Мариуполя я ну, как бы, давал интервью, что еду за трофеями. Может, кому-то было бы это смешно, как бы, может, потому что Валенсия как бы в своем чемпионате ну, тяжело там, обыграть Басу или Мадрид. Но с первого года мы взяли Еврокубок, и я очень этим горжусь, и я этот момент ну, очень запомнился. Любая медаль, это ну, новая, следующая медаль лучше, лучше, всего. Но хочу сказать, что, конечно же, все равно первая, как бы, это первый, ну, его ничем не заменить. Хотя вторая тоже была ничем не, не хуже. Была команда, бюджет был намного меньше тогда в Валенсии. в как бы, тоже в Валенсии перестраивалась немножко. А, и команда соперники, я думаю, были посложнее, может и нет, я не знаю. Ну и у нас команда была немножко как бы такая больше семейная. Вот в моей второй игре у нас уже были бюджет был побольше, люди были посильнее как бы ну, игроки, которые играли рядом с тобой, поэтому мне кажется, было чуть-чуть легче. Запомнилось в первую очередь, конечно же, людьми, они все веселые, довольно радуются жизнью, как бы там, ну, не, редко встретишь такого грустного человека, там все жизнерадостно. Они, и, конечно же, немало, роль играет в этом солнце, потому что там ну, погода, там ну, нет снега, ну, ну, Валенсия, условно говоря, там весь год тепло, как бы, вот это очень, очень радует, поэтому не хочется ничего не менять. И... Ну, вообще, ну, уровень жизни, конечно, немножко выше, чем у нас, мягко говоря, поэтому, да, ну, все, все, все там устраивает, там нет я не знаю, за что зацепиться, чтобы тебя что-то не устраивало. Ну да, я говорю, было бы у нас только солнце, может, мы так же выходили бы поздно. И, действительно, немножко позже, есть у них сиесты, там трехчасовой перерыв посредине дня, но ну, как бы тоже для меня первое время это было удивительно. И да, есть они немножко как бы ленивые такие, они просто весело, ну, радуются жизни, весело где-то опаздывают, ну, что-то решить, какую-то проблему быстро, редко получается, потому что они все время говорят, маняна, ну, завтра, завтра все сделаем, и завтра будет опять, завтра все сделаем, поэтому тоже осуждать их тяжело, потому что, ну, там, говорю, так, настолько все хорошо, что там можно немножко и опоздать. Зал тоже большой, тоже около 8 тысяч, и, ну, опять же, на гранды тоже практически зал был ну, заполнен, а, ну, такие средние команды, ну, чуть-чуть, посещаемость была чуть-чуть меньше, чем в Алинсе, но поддержка тоже была хорошая, как бы, было приятно играть, ну, я не знаю. но я просто каждый раз приезжаю в любой город и поражаюсь, как люди ну, поддерживают свою команду, как это как все интересно, Вспоминаю наш, наш, ну, украинский баскетбол, поэтому... Не знаю, надо развивать это все у, нас, у себя в стране. Конечно, сейчас тяжелая ситуация, но, но останавливаться нельзя, что сейчас сложить руки и ничего не делать, это худший вариант. Поэтому, дай бог, что федерация там, с, с, там не знаю, делать какие-то шаги. Она делать эти шаги, нужно чтобы они делали побольше, чтобы как-то поднимать, поднимать наш украинский баскетбол. Ну, по поводу играть пока не знаю, как бы связываю свою ну, сейчас историю с Испанией. А, ну, посмотрим, конечно, интересно. Буду рассматривать предложение, там, не знаю, поработать на благо Родины в, этом, в своем баскетболе. Поэтому, ну, пока еще рано думать об этом, я думаю. И... Пока еще хочу поиграть. Если ты играешь в сильнейшем чемпионате Европы, какой смысл его менять? И тем более, меня все там устраивает абсолютно. Я уже привык к нему, у меня, я не знаю, я не, я не вижу смысла просто менять что-то. Допустим, если взять Валенсию, то, конечно, там, когда мы в этом году играли, первый раз я играл с Валенсией, ну, как бы, на выезде. У меня тепло, очень приняли, настолько тепло, что я даже, ну, как бы я понимал, что встретить тепло, но не настолько, как бы. И, ну, конечно, свой, конечно. Я, ну, этот мой второй дом называю его, я сам Валенсию.